ГТРК «Севастополь» с февраля этого года внедряет в Севастополе систему уличного вещания. Что из себя представляет это? Это аппаратно-программный комплекс «Уличное радио», который размещается на остановочных комплексах или других местах массового скопления людей. Блок вещания, динамик и программное обеспечение. Основной интерес, который мы видим в этом, это размещение социально значимой информации, культурологической информации, новостей и, естественно, рекламы. Мы, хоть этот вид деятельности и не подпадает под закон телевидения и радиовещания, мы планируем работать не более 15% эфира заполняет рекламой. И по нашим расчетам это позволит не только купить систему, но и позволит компании привлечь дополнительные средства для существования. Вещание осуществляется с 7 утра до 8 часов вечера. В ночное время вещание не осуществляется. Вещание осуществляется локально на территорию примерно 20 квадратных метров. Естественно, уровень шума от дороги э, не дает э, вещать тихо, но мы немножко, не на большую величину, превышаем уровень шума дорожный. Э, жильцы нас не слышат, потому что мы выбираем остановки э, вдали от э, объектов проживания. И Единственное согласование, которое мы сделали, это э, уведомили органы власти о том, что мы начинаем такое вещание. Больше никаких, ну, естественно, заключили договора на размещение наших устройств на опорах, на освещение или троллейбусных опорах. Все, больше ничего не надо.